Всем привет, с вами канал Гришко, и сегодня я вам скажу немного новостей о моем канале. И сейчас я нахожусь на море, если точно, на Азовском, в городе Ейске. Смотрите, какой вид с балкона, вообще крутой. Я буду выкладывать немного видосов с пабликом здесь, влоги всякие, может быть даже футбольные заснимем. Вот такой вид. Главная информация будет на моем инстаграме. Именно сейчас приходите, ссылочка будет в описании. Короче, все, ждите новых видосов, фотки в инстаграме, там лайкайте, там может тоже будут всякие видосы. Ну а с вами был канал Гришко. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, следите за каналом. Напишите какой-нибудь комментарий. Всем пока!